вже не знаю, що ці не те синада. Де які цвіти, Коля? В неї ще з восьмого марта у тій пластмасі не зав'яз. Та звісно, ждать сидіть, а вдруг її за це час уведе який там. Віталік! Ти чого, спугався. А как же ты собрался Наташу покорять? Ей трус не нужен. Я не трус. Коля, тебе вообще никто не спрашивал. Виталий! Ого, спади весу! Сколько можно бля! Виталик, смотри. Вот, пять гривен тебе на машину. Я сдал макулатуру из-под твоей кровати. Мои журналы с тюлочками? Да не волнуйся! Лучшие страницы я оставил! Мы здесь забрать их с собой. Вони мне скоро не понадобятся. Я иду добывать анатолий. она Все, я буду тебя покорять. Асю, сколько мы можем уже ходить и присматриваться друг до друга? Виталик, а ты не слишком спешишь? Наташа, нема коли. Тоби уже скоро 30 лет, а ты все в девках ходишь. <реш> да ну, шутка, шутка. Это юмор, понимать надо. В общем, так. Просто дай мне шанс. Ну хорошо, только мне нужно переодеться. О, класс. Так, можно еще сразу переодеваться в свадебное платье. Через полчаса встречаемся тут. Виталька, что ты задумал? Я решил покорять Наташу. Богдановна, делаем ставки. Так, 100 гривен за то, что у Витальки не шиша не получится. Евгения, а ты что, сомневаешься в Витальке? А вот зря. Бо я ставлю 200, 200. А то что он залажает по полной. Так, в меня сидит полчаса времени. А все рубить, быстренько схожу в парк. что делаешь? Ну все, ну и стюлочки сами пишите в статусах. Так что хочется, чтобы Вин подошел до вас, решительно взяв руку и сказал, ну Ты знаешь, а мне нравится твоя напористость. Я еще не встречала таких наглых. Пошли. К -к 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 Куда? Куда ты меня собирался вести? К тебе. Лучше, тогда уже до тебя. Хотя... Пошли. Мне ж там Наташа жди. Вы вообще случайно светите, конечно, хорошо, но любовь важнее. око. Слушай, если у меня с Наташей сегодня вечером не получится, то тогда я вернусь до тебя. Ждать! Виталик, еще минута, и я бы ушла. Наташа, ты что, за минуту знаешь, сколько можно успеть? Я, например, за минуту могу распять. Ну, до гаражей и обратно. Ты знаешь, я подумала, что вообще между нами может быть общего? Нормальные ребята чем-то увлекаются. А тебя, кроме твоих телочек, ничего больше не интересует. Так, Наташа, ты себя меня погано знаешь, честно? <laughs> Виталик, ты меня сюда привел, чтобы показать, как катаются ребята? Я привел тебя сюда, чтобы показать, как катаются же ребята. <laughs> вот так я дома поднимаю старые носки. Кстати, днем папа на цвет нарезает лук, а вечером я прикручиваю колесо и гоняю по улицам. А, да, не ожидала, что ты так умеешь. Ну все, Наташа. Пацаны, врубай музло. Виталик, ты молодец, конечно. Но ты же давно уже не подросток. А настоящие мужчины увлекаются чем-нибудь посерьезнее. Ты просто меня все плохо знаешь. Писни, Наташа. Бой, мам. Бой, мам. Бой, мам. Стоять. Ты же Ты бордистка! Сама ты из бордистка, вставай! Ты когда напиваешься, тогда иначе до дома никак не отвезюсь. Ну что, поехали! А мне нельзя за руль. Ой, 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 прости. Ты знаешь, некоторые гонщики Формули 1 починали с картинка. Це ж стюлочка. Хочеш добыться красавицы, Почни с крокодила. То есть, если я для тебя вышипила пилотаж, значит ты до меня ездил на машинах попроще. До тебе у мене був самокат. <реку> Главное, щоб гаишники не остановили. Ты куда сейчас выхлопну трубу в одном месте. Тамара? Круто на карте гоняешь. Ты что, за мной следи, Сирису? Нет, что ты, я здесь абсолютно случайно. Садись, прокачу. Я к малознакомым девочкам в машине не седаю. Виталик, у меня есть два билета на цирк дефилей. Я тебя приглашаю. Я в цирк не хожу. Я клоунов боюсь. И вообще, в мене есть дела повознее. Мне надо занять первое место в гонке. Так все, пока. Какой характер. И все равно ты будешь мой. Давай, Ну, все, я в Мадриде, ну, все. Ну, и Я ж тебе не сказала, Евгения, я в молодости была вот цей тёлочкой, что на старте на автогонках флагом машет, вот. Глядя на тебя, тебя все таки там сбили. И не раз. Так, дорогу чемпионам. Поздравляю. Спасибо. Ну, понятное дело. Я же с телочками тоже не первый прихожу. Да сутка, сутка. Это, это же юмор, понимать надо. Подождите. А что это такое? Это по традиции надо разбрызгивать шампанское. Вы что, думаете, что я вообще купую лесу? Сейчас такие времена, что все надо в дом. Так, Наташа, иди сюда, на. Натошенька, это тебе. Поздравляю, Виталик, с победой. Ну, теперь-то ты поняла, что мы должны быть вместе. Ну, Виталик, ты эту победу заслужил для себя. А вот настоящие мужчины совершают более отчаянные поступки для девушек. Ты все меня плохо знаешь. На, пошли. Виталик, а ты не боишься? Боялся я, когда в пять лет упал с балкона и зацепился под тесками. А этим прыжком я хочу доказать, что ради тебя мы на все. Можно прыгать. По-моему, у меня уже адреналин видел все. Сатановый, да, не буду я <реш> так, иди. Так что, ее все-таки испугался? я испугался. да, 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 испугался? да, да, Я тебе докажу. як я з моста mm. пригаю. Mm. Та ти ж ***й! Ні. Mm. Тебе перебільшити з ***й! Ти ж от телефоні, ***й! Що таке? 200 Місті ***й! тобі ***й! Та ти ж ***й! А де прижок, я не поняла? Ти що, здрейхвила, чи що? Дівнівна, який прижок? Я коли узнала, скільки то той прижок стоїть, я й сказала їм все, що я про них думаю. Здрейкуєла. На детёлочки прыгаю. У меня уже 120 прыжков самолета самолета. Правда то, что у нас во дворе возле песочницы. Если что, в воздухе можно делать красивые фигуры. Я уже, наверное, на земле красиво ляжу. Давай на выход. извиняюсь, а можем опустить те трости С двух метров я без проблем прыгну. На выход! Я извиняюсь, я парашют забыл. Ира, я хотел тебе сказать, что вчера на переезде панду поездом сбила. А это для тебя. Игорь, хватит вести себя как ребенок. Между нами все кончено. Виталик, ты такой смелый. Неужели ты сам прыгнул? А почему у тебя перья? Это ца голубь в рот залетив. Наташа, это такой стресс. Ух, вот вы где, а я вас везде ищу. Настя. Виталик, ты цел? Так, э, все. Настя, ты представляешь, Виталик ради меня прыгнул с парашютом. Наташа, ты представляешь, что Виталик из-за тебя мог убиться? Настя, ты ну, что ты переживаешь. Езде коська, лапы упругие, побежим дальше. Ну хорошо, что все так обошлось. А теперь идемте есть мороженое. О! Настя, вообще-то у нас с Виталиком другие планы. У вас с Виталиком. Ну, ясно. не буду вам мешать. Виталик. Я поняла. Ты такой смелый и ради меня даже готов рисковать жизнью. Я думаю, у нас с тобой может что-то получиться. Так, Наташа, все разговоры о любви потом. Сейчас главное узнать, как хоть пить парасут. Если телочка лежит на диване и не обращает на вас внимания, надо ей добиваться. А вот когда уже добились, тогда можно и самому лягти на диван.